На конкурс дети читают стихи Нощенко Соломия, 5 лет, город Долужта, село Лучистое. Произведение неизвестного автора. Поздравляем ветеранов. Поздравляем ветеранов. Спасибо вам за подвиг и за смелость, за то, что вы закончили войну, за то, что ради нас, детей, сумели отвоевать свободную страну. Улыбки светят, прочь уходят беды. Медали на груди горят огнем. С 9 мая, с праздником Победы, еще одним счастливым мирным днем.